Сегодня я протестировал одно интересное приложение, называемое Nike Run Club. Классное приложение, очень удобно считает бег, ловит нормально GPS, показывает, сколько километров я пробежал, карту показывает, даже температуру воздуха показывает. Прикольно то, что и достижения там всякие даются, мотивирует твою, как говорится, эго, радует такие пробежки с помощью такого приложения. Если сравнивать между Зипухой бег, Strava и Nike Run Club, Nike Run Club пока выигрывает. Но в Strava я не буду уходить, потому что там все-таки много подписчиков. Вот такие вот дела. Всем спасибо большое. Всем пока. Люди, кстати, кашляют. Очень много кашляют.